Для начала признаемся друг другу, что на самом деле планов Путина мы не знаем, сорвались они или нет. Вообще прослеживаться с самого начала последовательная стратегия и меняется только лишь тактика. Давайте зададим себе вопрос, а для чего Путину разваливать или аннигилировать нашу государственность? Цель какая? Я не вижу причины. Я думаю, что цели несколько другие. Мне кажется, что первая цель – это оставить Украину в орбите России то есть чтобы никаких Евросоюзов. И второе, не создавать позитивного примера для российских граждан развития Украины как нормального самодостаточного государства, потому что тогда система власти станет достаточно хрупкой в России. Ну и третье, это замечательный способ держать общество в мобилизации, то есть если бы не было там американцев, то их бы стоило бы придумать. Как в принципе для наших многих правителей, если бы не было Путина, его стоило бы придумать. Теперь по поводу Донецка. Я согласен, в принципе, с Евгением. Я не согласен только с одним. Я не думаю, что нам стоит кому-то показывать позитивный пример. Дело в том, что люди, которые... Вот я вчера был на дебатах, на... там приезжал там, Энрике Менендес, который себя называют ответственным гражданином Донбасса, еще ряд людей. Они приводили аргументы, почему нам нужно им показывать пример. Ну, одни говорили, заместитель областного нашего губернатора значит, представителя обл. администрации, что если не дать преференции, то жители Донбасса пойдут у на нас с автоматами. Другие рассказывают, что жизнь у нас наиболее высшая ценность, то есть мы должны о них заботиться. Я приводил другой пример, что каждый человек имеет возможность и право на развитие своей личности, но он имеет перед обществом обязанности, в том числе. И он имеет обязанности перед И многие люди, я имею в виду про людей нормальных, мужиков, призывного возраста, они де-факто потеряли право называться гражданами Украины. А многие не граждане, там, те же грузины, которые к нам приезжают, те же россияне, которые у нас воюют, белорусы, они приобрели такое право. Именно поэтому сейчас Верховная Рада принимает все эти законы. Поэтому вот эта вся история о том, что мы должны содержать Донбасс, она четко разыгрывается Ахметовым и компанией. А все, ну не все, но большая часть голосов Донбасса, которые сюда приезжают, это просто его марионетки. И оттуда же ноги растут компании дискредитации добровольческого движения и прочее, ну, которая, в принципе, не только Ахметова выгодно, а еще массе наших правителей.